Лебеди из старых покрышек или мозаика из битого стекла? Все это осталось в прошлом. В этом видео мы разберем, как сделать дешево и качественно двор мечты, из чего лучше всего сделать дорожки для вашего сада, а также как с пользой применить ненужные стройматериалы. Приятного просмотра! При обустройстве своего участка нужно уделить достаточно много внимания дорожкам. Дело в том, что пользоваться ими вы будете каждый день, а их состояние сильно влияет на общий внешний вид вашего двора. Но перед тем, как выбрать дизайн и материал, из которого будет изготовлена ваша садовая дорожка, нужно учесть немаловажные факторы. Например, состояние, как и внешний вид тропинки, могут испортить растения и сорняки, которые будут в ней прорастать. Безусловно, есть такие варианты, где зелень только украсит вашу тропинку, но не все выбирают такое исполнение садовой дорожки. В остальных случаях нужно тщательно обработать место, где будет пролегать дорожка, гербицидами, чтобы устранить любую возможность роста растений. Второй немаловажный фактор – водоотвод. Вам нужно продумать систему дренажа под вашей тропинкой. Например, вы просто положили бетонные плиты или брусчатку на неподготовленную землю. Спустя время некоторые края этой дорожки могут попросту просесть из-за влияния влаги, которая в любом случае будет появляться с дождями. Для этого делается специальный дренажный слой. Перед тем, как укладывать ваш материал в котлован, нужно засыпать смесь гравия и глины, а сверху все засыпать песком. Естественно, все слои нужно утрамбовать. Соблюдение этой технологии спасет вас от возможного разрушения ваших садовых дорожек. Строгое соблюдение регламента и технологии – один из принципов в работе производственного объединения «Система». Компания занимается созданием быстровозводимых модульных зданий и уже давно зарекомендовала себя на рынке. На выбор предлагаются самые разные варианты блок-модулей, начиная от самого обычного офисного и заканчивая сложными техническими сооружениями. Компания в работе использует свои патенты и наработки, благодаря чему качество возводимых зданий остается на самом высоком уровне. Подробнее о ПО «Система» вы можете узнать по ссылке в описании. И только после подготовительного этапа нужно начинать укладку основного материала ваших тропинок. Но какие существуют варианты? Наверное, самым дешевым вариантом станет использование гравия. Его достаточно засыпать в подготовленную траншею и распределить по плоскости. Слой при этом может быть небольшим, всего 5-7 см. Второй вариант уже более интересный – гравий и брусчатка. Этот вариант тоже достаточно бюджетный, так как материалы стоят совсем недорого. При помощи сочетания брусчатки и гравия можно выстроить на вашей дорожке интересные узоры, которые будут придавать вашему саду особый вид. При этом брусчатки используется совсем немного, так как она здесь в основном используется в качестве украшения. Ну и третий вариант – гравий и дерево. Этот вариант исполнения садовых дорожек очень стильный, красивый и совсем недорогой. Он отлично подойдет как самым классическим дачным участкам, так и дизайнерским садам. А самое главное, этот вариант выглядит на миллионы, а стоит сущие копейки. Правда, если вы рассматриваете создание дачной дорожки с использованием гравия или гальки, следует учитывать, что этот материал более травмоопасный, чем, например, та же тротуарная плитка. Помимо того, что вы или ваши дети могут просто споткнуться, падать на кучу маленьких камушков намного травмоопаснее. К тому же они могут быть и острыми. А если у вас совсем маленькие дети или, например, домашние животные, они и вовсе могут проглотить эти камни. Так что перед использованием этого варианта следует хорошенько подумать. Более безопасной выглядит дорожка из камня. Да, она такая же твердая, и неудачно упав, можно получить серьезные травмы. Но при этом споткнуться о ровно лежащие камни невозможно. А ваши маленькие дети или животные уж точно не проглотят большой камень. К такому типу дорожек можно отнести самую популярную – из брусчатки. По сути, это такие кирпичи, которые укладываются в нужном порядке. Этот вариант достаточно дорогостоящий, так как материала уходит много, а подготовка требует больших усилий. Более дешевым вариантом станет использование каменных плит. Он будет отлично сочетаться с садом за счет своего цвета, а его форма отлично подойдет под любой дизайн-проект. Каменные плиты будут смотреться очень круто в солнечных регионах, когда в саду много зелени и цветов. Еще один вариант – использование вместе с каменными плитами специальной мульчи. Мульча – это самые обычные опилки или кора хвойных растений. Подобная дорожка будет отлично сочетаться с вашим садом, а использование этого органического материала поможет близлежащим к тропинке растениям получать дополнительные полезные вещества, так как те же опилки или кора дерева может выполнять роль удобрения. Стоимость такой дорожки будет совсем невысокой, зато внешний вид на твердую пятерку. И последний вариант – использование булыжника. Правда, тут есть большое «но». В
случае, если вы живете в дождливом регионе, дорога с использованием булыжника может стать полосой препятствий. Он достаточно скользкий, если его намочить, что может стать большой проблемой. Но если вас этот вариант не пугает, смело используйте его в вашем саду, так как выглядит он просто потрясающе. А следующим материалом для дорожки, который можно смело использовать, стал цемент. Существует много компаний, которые продают специальные уличные бетонные плиты. Они будут отлично смотреться в вашем саду и создавать красивый контраст между серым и зеленым цветом. Да и вариантов очень много, начиная от простых прямых плит, заканчивая небольшими плитками самых различных форм. Второй способ уже выглядит самым фундаментальным. Из бетона можно сделать единую бесшовную дорожку. Такой вариант очень прочный и долговечный, правда в то же время и дорогой. Вариантов того, как можно облагородить такую дорожку, много. Но тут встает вопрос денег. Украшать и так дорогую дорожку может быть совсем не лучшей идеей. Кстати, можно использовать и более органические вещества. Например, сделать полностью деревянную дорожку. Ее можно сделать из обычных досок и расположить в красивом для вас варианте. Контраст цветов, создаваемый окружающим садом и цветом древесины, будет создавать очень красивый эффект. Но можно использовать не только доски, но и спилы древесины. Достаточно распилить дерево на своеобразные тарелочки и просто разложить их в дорожку. И все. Выглядит этот вариант очень красиво. А сделать его можно и вовсе бесплатно. Например, если на вашем участке было дерево, которое повалил ветер. В случае, если такого не произошло, стоимость такой тропинки может быть достаточно высокой. Все зависит от того, какую породу дерева вы выберете. При обустройстве уличного освещения стоит рассматривать светильники со светодиодами. Все дело в том, что они тратят очень мало электроэнергии. Так как ваш участок может быть очень большим, то и траты на электричество могут превышать любые другие коммунальные затраты. А еще светодиодные светильники считаются самыми надежными. Их диапазон работы очень широкий – от минус 50 градусов по Цельсию до плюс 50. Правда, использовать их в очень жарких помещениях, например, банях, не стоит, так как они быстро выйдут из строя. Светодиодные светильники бывают двух типов – питающиеся от сети и от солнечной энергии. В случае питания от сети все просто. Подвели провод, включили, все работает. В случае, если вы выбрали светильники, питающиеся от солнечной энергии, все сложнее. В них встроен аккумулятор, который заряжается днем, а ночью от него работает лампа. В случае, если солнечных дней совсем немного, то ваши светильники могут и вовсе не заработать. Еще один аспект, который нужно учитывать – влагозащита ваших осветительных приборов. Они бывают совсем разные, начиная от тех, которые пострадают даже от брызг, заканчивая такими светильниками, которые можно размещать в бассейне или озере. Для сада или просто двора следует брать влагозащищенные приборы, у которых есть сертификат не ниже IP54. Ну и, наконец, какой вариант расположения выбрать – наземный или подвесной. Тут все зависит от того, что именно вы хотите. Уличные светильники могут подчеркнуть экстерьер вашего дома, а могут украсить любой сад. Все зависит только от ваших потребностей. Но если дорожка проходит близко к дому, будет намного удобнее расположить светильники прямо на нем, чтобы не переживать за то, как протянуть электрический провод. А если освещать потребуется территорию далеко от дома, то тут можно использовать наземные светильники вместе с солнечной батареей. В таком случае вам не придется перекапывать весь участок для того, чтобы скрытно проложить кабель питания. А дальше вы узнаете, как можно организовать на вашем участке кострище. На каждом загородном участке должно быть место, в котором можно собраться с друзьями или семьей и хорошенько отдохнуть. Для кого-то этим местом будет беседка или веранда, для кого-то зона барбекю. А некоторым нравится наблюдать за горящим костром и тлеющими углями прямо под открытым небом. И в таком случае отличным вариантом будет разместить на участке зону кострища. Перед тем, как начинать обустройство места отдыха, следует хорошенько подумать о безопасности. Кострище – место повышенной пожароопасности, так как огонь там ничем не прикрывается. Следует размещать зону кострища подальше от каких-либо кустов и деревьев, а также избавиться в непосредственной близости к костру от травы. Все это может за считанные секунды загореться и привести к очень печальным последствиям. Далее идет выбор варианта, как будет выглядеть ваш очаг. Есть 3 варианта размещения. Углубить под землю, поставить кострище вровень с землей или сделать небольшой постамент. Каждый из этих вариантов имеет как плюсы, так и минусы. Например, в случае с подземным размещением будет трудно избавляться от золы. В случае размещения вровень с землей можно легко обжечься или случайно угодить прямо в костер. А если вы решитесь разместить кострище на небольшой платформе, будьте готовы, что угли могут упасть вам прямо на ноги.
Дальше идет выбор исполнения очага. Например, можно построить его из обычного кирпича, который мог остаться у вас после стройки. Этот вариант будет стоить сущие копейки, а в некоторых случаях может быть и вовсе бесплатным. Да и внешне кострище будет выглядеть очень даже красиво. Второй вариант – использование специальной чаши или тарелки из металла. В этом случае очаг можно будет переносить с места на место и, к примеру, легко избавляться от золы. Но такой вариант уже потребует покупки специального сосуда, где будет гореть костер. И последний вариант – из бетона. Этот вариант тоже достаточно дешевый и прочный. А главное, исполнить очаг можно в одном едином стиле вместе со всей зоной отдыха. Выглядеть это будет просто потрясающе. В этой зоне отдыха стоит позаботиться о месте расположения людей. Например, отличным вариантом будет использовать кресла-качалки или деревянные лавочки. Они будут отлично смотреться с вашим зеленым садом, а также с любым из вышеперечисленных вариантов исполнения кострища. Еще один очень популярный вид зоны отдыха – беседка. Но многие говорят, зачем она нужна, когда дешевле и проще построить веранду. И правда, сделать пристройку к дому, на которой вы будете отдыхать, дешевле, а иногда и практичнее. К примеру, можно легко вынести мебель из дома и отдыхать, не отдаляясь от всех удобств. Но в этом случае, если вы хотите посидеть допоздна шумной компании, а у вас дома спят маленькие дети или пожилые люди, вы серьезно помешаете им. Да и разместить мангал или костер внутри веранды – плохая идея, так как весь дым будет попадать прямо в дом, а также повышаются шансы возникновения пожара. Да и разместить веранду где-то вдалеке от дома. При выборе беседки стоит руководствоваться следующими правилами. Для размещения одного человека потребуется 2 квадратных метра. Это значит, что для семьи из 4 человек потребуется небольшое помещение. А в случае, если у вас часто собираются большие компании, следует продумать, как и где всех размещать. Далее следует выбрать, какая беседка у вас будет – закрытая или открытая. В случае закрытой у вас не возникнет проблем с холодной погодой, ветром или насекомыми. Да и в таких беседках можно разместить мангал, на котором можно не только жарить еду, но и греться в холодное время года. Открытые беседки подойдут для размещения в глубине сада. Они скорее предназначены для небольшого отдыха, а не для полноценных посиделок шумных компаний. Хотя как такового ограничения нет, и можно и их использовать для разных праздников. Вся суть в том, что это чисто летний вариант. Зимой посидеть в такой беседке не выйдет, а еще вас будут постоянно мучить насекомые. Далее следует выбрать, как будет выглядеть ваша зона отдыха. Беседка может быть классической прямоугольной формы, может быть круглой, а может многоугольной. От формы будут зависеть только материалы, которые будут использоваться при строительстве. Например, сделать круглую беседку из дерева не выйдет. Тут надо уже использовать металл или камень. Самым дешевым вариантом будет, конечно же, дерево, но не обязательно использовать только его. Ну и, наверное, самым крутым и по совместительству дорогим вариантом места отдыха станет зона барбекю. По сути, это может быть открытая площадка или та же самая беседка, где вы и ваши гости будут готовить еду. Обычно в таких зонах располагаются не только мангал, но и, например, гриль, печь для выпекания пиццы, а иногда даже казан. Выполнять такую зону отдыха лучше всего в закрытом виде, чтобы вас не беспокоили ни ветер, ни плохая погода. А если у вас достаточно денег, лучшим вариантом будет построить стационарный мангал, в который можно встроить, например, печь или кострище для казана. Зачем это нужно? Да все просто. В этом случае даже зимой в крытой зоне барбекю будет достаточно тепло, чтобы была возможность посидеть с друзьями или семьей и насладиться вкусной едой. Если вы все же решили сэкономить, то вам может подойти открытая зона барбекю. В ней, конечно же, будет не так комфортно, как в закрытой, зато она будет намного дешевле. И не обязательно размещать там много печей. Будет достаточно мангала и, например, гриля. А то, какое делать оформление вашей зоны отдыха, решать только вам. Единственное, самым лучшим вариантом будет не экономить на напольном покрытии и не делать его из дерева, а, например, залить бетонную плиту. Все дело в том, что в этой зоне будет мангал, из которого могут легко выпасть угли. Естественно, это может спровоцировать пожар. Да и разместить тяжелую печь с мангалом или круглый гриль на деревянном полу попросту не выйдет. В этом видео вы узнали о том, как сделать настоящий двор мечты недорого. Спасибо за просмотр.